Позвольте мне от моего большого коммунистического сердца поздравить вас с днем солидарности трудящихся. Желаю вам, чтобы всегда было где, над чем и за что трудиться. Мир, труд, майка, товарищи! Добрый день, уважаемые спасчане. Искренние поздравления с праздником весны и труда. Первомай всегда был и остается символом трудовых достижений и солидарности россиян. Сегодняшний день показывает, как важно для нашей страны свершение, в том числе и трудовых подвигов, которые способствуют развитию экономики и поддерживают наших людей в период специальной военной операции. Убежден, что труд каждого человека почетен и достоин уважения. И даже самый маленький вклад в общее дело нашего города и страны в целом является неоценимым. Выражаю слова благодарности ветеранам труда и производства и тем, кто только начинает свой трудовой путь. Всем, кто трудится и сегодня направляет силы и умения на благо родного города. Убежден, что где бы человек ни родился и жил, чем бы он ни занимался, он может достичь выдающихся результатов. Главное – упорно работать, любить свою профессию, ставить цели и добиваться их достижений. Важно всегда помнить, что труд и талант каждого из нас необходимы городу и стране в целом. Ведь Спасск – это мы – это Россия. Дорогие друзья, вас с праздником поздравляет депутат Законодательного собрания Приморского края Касьяненко Татьяна Сергеевна. Дорогие друзья, сердечно поздравляю вас с праздником весны и труда, с днем солидарности трудящихся. Этот праздник, который прославляет людей труда, который символизирует мир и согласия в обществе. Сегодня мы как никогда едины и неделимы. Труд объединяет людей разных профессий, разных возрастов, разных поколений и разных взглядов. Он символизирует надежду на лучшее будущее, на глубокое уважение людей труда. Пусть в этот праздничный весенний праздник все люди объединятся, трудятся. И, конечно же, самое главное, пусть труд каждого человека будет оценен по достоинству. Пусть он будет очень нужен людям, приносит радость, приносит благополучие, уверенность в завтрашнем дне. С праздником! До поздравления от микрофона. Здравствуйте, товарищи! Как долго мы не слышали, обращение, товарищи. Первомай имеет огромную историю. Он несет большой эмоциональный заряд. Весеннего пробуждения природы и восприятия 1 мая как дня общего торжества, объединяющего всех россиян. Единство народа всегда наиболее ярко проявлялось 7 ноября и 1 мая, когда весь народ выходил на улицы демонстрировать свою солидарность и прославить свои достижения в труде, в спорте и в науке. Десятки лет 1 мая отмечали как Международный день солидарности трудящихся. Он был особо важным государственным праздником в Советском Союзе. И по примеру наших отцов и дедов, мы с радостью и удовольствием поздравляем друг друга с замечательным днем весны, мира и труда. Пусть нынешний 1 мая принесет в каждый дом оптимизм, счастье и благополучие. Здоровья, мира и радости. Итак, у нас первомайский праздник. Это наш город сегодня, 1 мая, Центральная городская площадь. В том году у нас была демонстрация, мы ходили в колонии.
В этом году 12 часов концерт. Вот он начался. Поздравления. Песен. Танцев. Все зависит от нас самих. Ничего в ней нет такого, что не по нас нам было нам. Изменяй, удивляй, удивляйся, люби. Без сомнения встречай повороты судьбы. Все на жизни еще не в сомнениях любых. Помни, что ты сильнее, сильнее, сильнее любви. Выбирай только сердце свое. Не расстраживай счастье своим каждый миг. Не боясь, не напротив течения плыви. Пробуй новое, светлое, помни, что здесь все зависит. Ничего в мире нет такого, что не подвластно было нам. Все зависит от нас самих. Все зависит от нас самих. Ничего в мире нет такого, что не подвластно было нам. Никогда не сдавайся, забудь, поищи. И для этого есть сотни тысяч причин. Полыхай искри, словно звезды в ночи. Обязательно птицу мечту распишись. Получим доверять, как чувства свои. Наступай за собой, а не кем-то другим. Если просят о помощи, то помоги. Если силы кончаются, помни, что здесь все зависит от нас самих. Все зависит от нас самих. Ничего в мире нет такого, что не попасть нам было в нас. Когда Дон разливается и зеленеют рощи по весне, и туман над рекой расстилается, ай да чего же любо мне. И туман над рекой расстилается, ай да чего же любо мне. Любо мне, когда зоренька ясная багрянцем отражается в окне и блестит в куполах солнце красное, ай да чего же любо мне. И блестит в куполах солнце красное, ай да чего же любо мне. Любо мне, когда песня знакомая растеребит сердечно душу мне, и в кругу за столом вся родня моя. Ай да чего же любо мне. И в кругу за столом вся родня моя. Ай да чего же любо мне. Любо мне, когда в тихом я видел.
больше развлечений нету. Концерт шикарный и лошадка. Ну еще велосипед с собой. Ну, Катя поехала на лошади. Держи себя.